Мне интересно, мне кажется, каждому реально интересно послушать, что вообще происходит у него ночью. У нас, например, еще Тим с нами. Я хочу поделиться тем, что с 11 часов вечера у нас происходит и до самого утра. Погнали, покажу. О, вот какой-то храп. Это Тим орет. В 2:43. Он есть, видимо, захотел. Он потихоньку начинает разгоняться. Вот я проснулся. Блин, прикиньте, я спустя 3 минуты только его покормил. Это Аня! Это Аня! Слушайте. Так, вот храп мой, походу. О, блин!